Взять. Молодец. Молодец. Я в последнее время начал выкладывать ролики в пабликах собачек ВКонтакте. И мне парень написал: ты что, нельзя, чтобы собака работала с охваткой? Я спрашиваю его, почему? Его ответ меня поразил. Он говорит: ты будешь идти по городу, и собака просто перепутает дамскую сумочку с ухваткой и накинется. Я и прифигел от этого. Я просто орал 2 дня со смехом.